и труда в интернете. Как стать частью 1 мая в социальных сетях. Премьер-министр России уходит на самоизоляцию. Михаила Мишустина подтвердили коронавирус. Полноценные летние каникулы. Министерство просвещения направило в регионы рекомендации по завершению учебного года. В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Глава республики Айсен Николаев поздравил якутян с 1 мая, праздником весны и труда, и пожелал крепкого здоровья, счастья, благополучия, мира и добра. Он также отметил, что первомайский праздник мы должны провести дома, в кругу родных и близких. В это непростое время, когда наша республика, как и страна в целом, противостоит опасной болезни, нам как никогда раньше необходимо проявить сплоченность, показать свое неравнодушие. Международный день солидарности трудящихся. Федерация профсоюзов Якутии призывает присоединиться к профсоюзным акциям на странице ведомства Сахапроф. Челлендж под единым хэштегом «1 май Якутия-2020» покажет заинтересованность трудящихся республики в решении вопросов социальной и трудовой справедливости. А наша солидарность привлечет внимание общества к проблемам человека труда. Также в Федерации профсоюзов Якутии был объявлен республиканский дистанционный вокальный конкурс среди трудовых коллективов «Пою о родине моей». Желаю, чтоб труд был посильным, достойным, добросовестным и честным. Всегда твердо идите по выбранному пути к своей мечте, отбросив лень, не боясь препятствий, преодолевая преграды. Да воздастся вам по делам и заслугам. Пусть будет вдохновение и желание работать, а труд ваш будет радостным, без уныния и разочарования. Пусть живет в ваших сердцах любовь и надежда на хорошее светлое будущее. Дорогие коллеги, дорогие друзья, поздравляю всех вас с праздником 1 мая от имени Горкома профсоюзов госучреждений города Нерюнгри. Мы передаем вам наш пламенный привет, пожелания мира, пожелания добра, пожелания крепкого здоровья, успехов вам во всех начинаниях. Пусть все будет хорошо. Пусть славится наша республика Саха-Якутия. Слава профсоюзам! Поздравляю! 1 мая – праздник каждого жителя нашей многонациональной республики. В этот день даже в самых отдаленных уголках всегда проходили митинги, шествия, демонстрации. Пусть это весной мы не поздравим друг друга воочию. Празднику все равно быть. Дорогие земляки, с 1 маем пусть труд каждого будет востребован и оценен по достоинству. От лица профсоюза энергетиков Республики Саха-Якутия, от себя лично, я желаю вам счастья, радости, добра, здоровья. С праздником, дорогая, родная Якутия! Для жителей Мирного в интерактивном формате будет представлена программа различных мероприятий. Вещания будут проходить как по радио, так и по телевидению. Это совместный проект медиакомпании «Алмазный край» и профсоюза «Профалмаз». Подробности у Иваны Филипповой. Еще один повод остаться дома. Ищи себя на демонстрациях. С 1 по 5 мая телеканал «Алмазный край» в YouTube-канале покажет архивные записи с празднования 1 мая. Хроника начиная с 1998 года. Для профсоюзов 1 май был и остается Международным днем солидарности трудящихся. В этом году празднику исполняется 130 лет. Сохраняя вековые традиции, 1 мая профсоюз «Профалмаз» совместно медиакомпанией «Алмазный край» приняли решение праздновать с учетом нынешних реалий. Впервые 1 мая пройдет в интерактивном формате. У нас в соцсетях тоже пройдет большая акция. Это «Мир, труд онлайн», в которой тоже могут принять жители нашего города участие, могут выставить свои фотографии, какие-то интересные выступления, свои поздравления и также поучаствовать в этом конкурсе. 1 мая радиостанция «Алмазный край» с 10 утра проведет праздничный эфир с поздравлениями. Ровно в 12:00 запустит специальный проект «Включай 1 май» на радио «Алмазный край». Это будет самый масштабный проект, который объединит более 50 предприятий «Алроса», учреждений и организаций региона.
попросили этих представителей, во-первых, поделиться своими поздравлениями для коллектива, для жителей Алмазного края с этим праздником, и также рассказать о том, что лично для них принес 2019 год, прошлый 2019 год, каким он запомнился, а также вспомнить тех коллег, которые особенно отличились в прошлом году, то есть похвалить их, поощрить и теплым словом, так сказать, поощрить. Можно будет услышать и в Айхале, и в Удачном, и в Мирном, и в Ленске. Участниками проектов могут стать все желающие. Важно общее выступление, говорят организаторы. Именно это во все времена было сутью первомайских праздников, когда народ сплачивался и дружно выходил на улицу с транспарантами, встречая праздник мира и труда. Руководство Алроса и Мирнинского района просит жителей не выходить в дни майских праздников на улицу и по возможности минимизировать выезды за город. Лучше в этом году отметить праздники дома и не рисковать здоровьем близких. Иванна Филиппова, Марина Крутихина, Денис Сиротин. Телеканал «Алмазный край». Премьер-министр России Михаил Мишустин заразился коронавирусом. Об этом он сообщил в ходе встречи с президентом России Владимиром Путиным в формате видеоконференции. Также премьер подчеркнул, что в связи с болезнью он уходит на самоизоляцию и еще раз призвал граждан России оставаться дома. В свою очередь глава государства пожелал председателю правительства скорейшего выздоровления и сообщил о том, что в ближайшее время подпишет указ о назначении на должность временно исполняющего обязанности премьер-министра страны, первого вице-премьера Андрея Белоусова. До сих пор вирусной инфекции стало известно, что тесты, которые я сдал на коронавирус, дали положительный результат. В этой связи и в соответствии с требованиями Роспотребнадзора я, соответственно, должен соблюдать самоизоляцию, выполнять предписания врачей. Это необходимо сделать, чтобы обезопасить моих коллег. Правительство продолжит работу в штатном режиме, и я планирую находиться в активном контакте с коллегами по телефону и видеосвязи с вами, Владимир Ильич, по всем основным вопросам. А в качестве временно исполняющего обязанности предлагаю кандидатуру Андрея Ремовича Белоусова. Количество людей с подтвержденным диагнозом коронавирус в России за минувшие сутки увеличилось на 7099 человек во всех 85 регионах страны. Такие данные о новых случаях заражения на 30 апреля приводит Федеральный оперативный штаб. По словам специалистов, 39% новых заболевших на момент взятия тестов не имели клинических проявлений болезни. В Хангаласском Улусе с сегодняшнего дня запрещен въезд и выезд автотранспорта без уважительной причины. Исключениями являются обращение за экстренной медицинской помощью, следование к месту или от места работы и транспортировка продовольствия и медикаментов. Срок действия запрета до 11 мая включительно. Сотрудники госавтоинспекции проверяют поток транспортных средств, движущихся в обоих направлениях. Напомним, с 15 по 30 апреля ограничение движения было связано лишь с межмуниципальными пассажирскими перевозками, легковыми такси и микроавтобусам не разрешалось возить пассажиров. Согласно указу главы Республики Саха-Якутия, в связи с распространением новой коронавирусной инфекции с 15 по 30 апреля текущего года была приостановлена перевозка пассажиров на легковом такси и транспортными средствами категориями М1 и М2 в межмуниципальном сообщении по автомобильным дорогам федерального, регионального и местного значения на территории Республики Саха-Якутия. На территории района было организовано круглосуточное несение службы нарядами ДПС на границах дорог регионального и федерального значения. За этот период на территории Хангаласского района было выявлено 3 факта нарушения требований данного указа. В отношении этих водителей были составлены протоколы об административном правонарушении, предусмотренных статьей 20.6.1 Кодекса об административном правонарушении. Также в Якутии ввели ограничения на выезды в лес. Глава республики Арсений Николаев поручил ограничить выезды жителей в лесные массивы и за город в период майских праздников. Глава республики поручил усилить информационную и разъяснительную работу среди населения районов и городских округов республики. Люди должны понять, что от того, насколько в эти дни будут соблюдаться ограничения, напрямую зависит, сможем ли мы остановить инфекцию, либо произойдет рост больных с дальнейшим ужесточением карантина, пояснил он.
Крупные компании, предприниматели и неравнодушные граждане оказали спонсорскую помощь республике в рамках борьбы с коронавирусом на сумму 550 миллионов рублей. Средства предоставляются на покупку медоборудования, средств защиты и дезинфекции, а также приобретение товаров первой необходимости для нуждающихся, говорится в сообщении. Отмечается, что более 471 миллиона рублей выделили крупные добывающие компании, осуществляющие свою деятельность на территории республики. Это Алроса, ЕТЭК, Селигдар, Полюс Алдан, Полиметалл, Поиск золота, Южная Верхоянская, ТЭРК, а также Экспобанк. Министерство просвещения России направило в регионы рекомендации по срокам завершения учебного года. Они выстроены таким образом, чтобы сохранить учащимся полноценные летние каникулы и время для отдыха. Для учеников с 1 по 8 классы рекомендовано завершить обучение до 15 мая, для 10 классов до 29 мая, для 9 и 11 классов до 5 июня. Окончательное решение о сроках завершения учебы каждый регион принимает сам. Малому и среднему бизнесу в Нерюнгринском районе окажут поддержку. На очередной сессии районного совета депутатов рассмотрели и приняли ряд мер в помощь субъектам малого и среднего предпринимательства в условиях угрозы распространения коронавирусной инфекции. Подробности в следующем сюжете. В Нерюнгринском районе зарегистрированы 3053 субъектов малого и среднего бизнеса. Какие меры поддержки им предлагает районная власть? В первую очередь внесены изменения в единый налог на вмененный доход. Были обнулены значения коэффициента К2, значит, практически до 0,005 тысячных, то есть практически 0. Да? У нас на этой системе налогообложения, кто ее выбрал, да, то есть находится порядка 1700 субъектов малого и среднего предпринимательства. Данная мера будет действовать до второго квартала текущего года. В случае дальнейшей экономической встряски льготные условия намерены продлить. Кроме того, значит, наш фонд поддержки предпринимательства тем субъектам, которым были выданы займы либо кредиты, тоже было принято решение с 1 апреля по 1 июня текущего года была предоставлена отсрочка платежей. Следующий вид помощи – это освобождение от уплаты земельного налога на участки, которые находятся у предпринимателей в собственности и расположены на межселенных территориях. Также принята мера поддержки по аренде и выкупу муниципального имущества. В меру поддержки аренды вошло отсрочка арендных платежей при заявлении субъекта малого и среднего предпринимательства на имя главы муниципального образования Нерюнгринский район. Данные платежи субъекты малого и среднего предпринимательства будут оплачивать в 2021 году за весь текущий 2021 год. И предусмотрели мы еще одну из мер поддержки субъектов малого и среднего предпринимательства. Это определенный круг лиц, занятых в сфере общественного питания, в сфере торговли, услуг и обработки. Для них будет снижена арендная плата до фактически понесенных затрат по коммунальным платежам. То есть они не будут оплачивать аренду вообще. Безусловно, цель предпринятых районными властями меры поддержки заключается в снижении финансовой нагрузки, что, по предположению муниципалитета, позволит избежать массового закрытия субъектов малого и среднего предпринимательства. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерюнгри. Не переключайтесь и будьте всегда в курсе главных событий.